Всем привет, уважаемые зрители моего канала. Давно не записывал видеоролики со своими обзорами на свою фототехнику и решил вас порадовать очередным видеороликом о моих новых покупках. Что вы видите перед собой? Вы видите два фотоаппарата. Вот левый фотоаппарат и правый фотоаппарат Nikon и Sony. Вот сейчас я вам увеличу. Фотоаппарат Nikon и фотоаппарат Sony. Вот вы видите, да? Бренды от двух брендов знаменитых, именитых. От двух брендов производителей фототехники. Два фотоаппарата, Nikon и Sony. Значит, как вы видите, на них стоят два одинаковых объектива. Tamron. Вот Tamron написано. Tamron и вот Tamron. Вот. Вот этот вот фотоаппарат с батарейным блоком, поэтому он не стоит, как вот этот вот. То есть, вот приходится перевешивать объектив, он наклоняется вперед и упирается в объектив. Значит, еще хочу вам сказать, что вот эти вот два объектива Tamron, они абсолютно одинаковые, называются там они, ну, не суть важно, в названии видеоролика вы увидите, как они называются, эти объективы Tamron. Короче, только хочу сказать, что фокусные у них от 70 до 300 мм. И вот я хочу вам о них сказать, что я их купил со скидкой практически около 2200-2500 рублей. Стоили они 8 тысяч, и вот этот вот 8 тысяч стоил, вот этот 8 тысяч стоил. Без 1 рубля, то бишь 7999. Ну, округляем, рубль это маленькая сумма денег, округляем, грубо говоря, они 8 тысяч стоили, и первый, и второй. А я их купил, вот этот объектив я купил за 5628, что ли, или 625, я уж точно не помню. А вот этот вот я купил за 5856 вроде бы, если я не ошибаюсь. Ну, короче, 5800 с копейками. Потому что, вот объясню, почему так произошло. Вот на этот вот объектив я смог найти промокод 500-рублевый скидочный, а вот на этот объектив я всего 3% скидку нашел. То есть 500 рублей это больше, чем 3% от 8 тысяч. Поэтому вот на этот объектив получилась скидка больше, чем вот на этот. Примерно где-то в 2 раза больше скидка. Вот этот вот где-то 270 рублей скидка получилась. Плюс еще к 25% скидки. А вот это 500 рублей получилась скидка к 25% скидки. И еще я вам хочу сказать, 25% скидка на них была. Ну вы поняли, что основная скидка 25%, и плюс я еще вот сюда 3% промокод, а сюда 500 рублевый промокод. Ну короче, на каждом объективе я сэкономил где-то 2500-2300 рублей. 2300 рублей. Еще вам хочу сказать одну особенность, кардинально отличающуюся вот у этих объективов. Как вы понимаете, это вот этот объектив на байонет Sony Amont, а вот этот объектив на байонет Nikon F. То есть разные у них байонеты, и, соответственно, не знаю почему, почему-то вот здесь вот байонет металлический, по-моему, алюминиевый. А вот здесь вот байонет полностью пластиковый. Сейчас я вам, может быть, даже показать вам или не стоит. Ладно, я вам покажу вам. Вот. Так, сейчас сниму с байонета. Вот так вот. Вот, видите, здесь вот этот вот байонет, он пластиковый байонет. Так, как бы тут не разбить. Как бы тут не разбить. Из неудобного положения я показываю вам. Вернее, демонстрирую все это. Сейчас вот попробую из более удобного положения продемонстрировать. Вот сейчас этот с байонета сниму. То есть вот здесь вот черный байонет, пластиковый. А вот здесь вот сейчас я вам покажу, какой байонет. Так, здесь даже в другую, что ли, сторону он откручивается. Вот. Так. Вот я вам демонстрирую. Вот видите? Байонет здесь металлический. Вот видите? Металлический серебристый байонет. Сейчас я опять одену его обратно на байонет. Так. Боялся больше всего, когда он снимал вот эти вот объективы, что я что-нибудь поврежу в этих фотоаппаратах или в объективах. Как-нибудь не так сниму байонет и что-нибудь там повредится. Но, как вы видите, все обошлось. Значит, я вам продемонстрировал. Вот здесь вот байонет пластиковый, здесь вот металлический, серебристый. Почему так сделали, я ума не приложу. Но тут еще надо учитывать то, что вот здесь вот видите серебристая, вот серебристая блестит. Здесь тоже байонет металлический, а вот у этой камеры байонет пластиковый. Sony A58, вот, видите, да? Вот. Sony Alpha A58, вот. 58-я камера. Вот у этой камеры, это новая камера сравнительно, но в линейке таких любительских камер, это, по-моему, последняя камера, 58-я. Наве ее еще не выпускала фирма Sony, зеркалки. Наве она выпустила только Alpha A68, но это более профессиональный фотоаппарат. Там у него даже, по-моему, вот здесь вот есть дисплейчик такой, жидкокристаллический. Но вот в серии любительской, начальной любительской серии, у Sony Alpha A58 это была последняя камера у Sony, зеркальная, которая вот была такая дешевая, за 30 тысяч она стоила где-то, 26-30 тысяч стоила. Вот, это была самая последняя камера. Так вот, к чему я это все веду? К тому, что вот эта вот любительская камера, как бы она была, ну, это тоже любительская Nikon D3200, но все-таки вот этот вот покруче фотоаппарат, и поэтому у него байонет все-таки тоже покруче, не пластиковый, а вот видите вы, серебристый, вот вы видите, блестит тут, да?
То есть вот здесь вот металлический и у объектива байонет, и у фотоаппарата байонет металлический. А вот здесь вот и у фотоаппарата байонет пластиковый, и у объектива пластиковый. То есть все в одном стиле сделано. И байонет на фотоаппарате, и на объективе. Еще вам хочу сказать. Хоть объективы эти и одинаковые, но со штатива будет работать лучше вот этот объектив, потому что он разрешать будет 24-мегапиксельную матрицу. А без штатива будет работать лучше вот этот вот объектив, потому что объектив он сам без стаба, и вот этот объектив без стаба, и вот этот объектив без стаба. То есть здесь вот на этом фотоаппарате этот объектив никакой стабилизации не имеет вообще, нулевая стабилизация. А вот на этом фотоаппарате, как вы знаете, Sony Alpha с Амонтом, с байонетом Амонт, Minolta Амонт, она имеет стабилизированную матрицу, вот эту вот Sony Alpha. То есть вот там матрица вот так вот движется, как вот она отслеживает движение ваших рук и как бы их компенсирует. Вот так вот, как моя рука. Влево-вправо, вверх-вниз, вот так по диагонали движется. И, короче, получается так, что вот этот вот нестабилизированный объектив, он внутри стабилизации не имеет в себе, но он на этом фотоаппарате становится стабилизированным объективом. По какой причине? А по причине того, что матрица сама является стабилизированным вот на этом объективе. То есть вот объективы с оптической стабилизацией, у них стабилизирующий модуль находится внутри самого объектива. А объективы без оптической стабилизации встроенные, они могут стабилизироваться только средствами вот стабилизированной матрицы, стоящей внутри боди тушки фотоаппарата. Вот так вот это происходит. Это я вам объяснил такой вот нюанс небольшой. Вот еще я вам хочу рассказать, небольшой экскурс сделать в историю вот эту вот зеркалочную, беззеркалочную. Какие матрицы вообще стабилизированные, какие не стабилизированные. У Никона и у Кэнона все матрицы вот в тушках не стабилизированные. Стабилизации нету ни на одной тушке, ни на одной матрице. Так вот, не знаю, почему так делают, но делают именно так. На Никоне и на Кэноне нету стабилизации матричной. Может быть, производитель решил, что матричная стабилизация не такая эффективная, как оптическая стабилизация, встроенная в сам объектив. Поэтому она в своей тушке, ни Никон, ни Кэнон не ставят матричную стабилизацию. А вот ставят матричную стабилизацию в основном только в зеркалке Sony. Насчет Pentax не знаю, не уверен точно. По-моему, там тоже нету матричной стабилизации, но я не буду это утверждать. И второй байонет, на который ставят матричную стабилизацию, это байонет 4/3. То есть это все Олимпусы, Фуджифильмы, Панасоники и прочие вот такие вот. Короче, весь конгломерат производителей, весь конгломерат брендов, которые выпускают беззеркалки на 4/3 на байонет. Микро 4/3, знаете, да? Беззеркалочный такой байонет, он меньше, чем формата APS-C. И вот на микро 4/3, как правило, ну, я не уверен, по-моему, все фотоаппараты имеют внутри стабилизированную матрицу на микро 4/3. А у зеркалок стабилизированная матрица только вот у кропнутых зеркалок Sony, начиная с самых древних, там, допустим, Sony Alpha A34, A33, вот 580, которые вот в 10-х годах выпускались, в 2008 году выпускались. Вот еще с тех давних пор Sony ставит в свои зеркалки, вот в эти вот, стабилизированные матрицы ставят. Вот так вот это происходит. Ну и еще раз повторюсь, в беззеркалках есть стабилизированная матрица. Вообще, да, в беззеркалках микро 4/3, с байонетой микро 4/3. Тоже не во всех беззеркалках есть стабилизированная матрица. Например, та же вот от бренда Sony много беззеркалок не имеют стабилизированной матрицы кропнутых. Имеет только Sony A7 на Emont, Sony Emont, имеет стабилизированную матрицу, все Sony A7. И имеет Sony Alpha A6500, имеет стабилизированную матрицу. Очень дорогая камера за 100 тысяч рублей. Даже, может быть, с небольшим. 109 тысяч рублей. Или, может, она подешевела, конечно, сейчас до 90 тысяч, но я не слежу за новостями. Вот, значит, из всех беззеркалок Sony не имеют не имеют матричной стабилизации. Беззеркалка Sony Alpha A3000, A3500, A5000, A6000, A6300 и имеет оптическую стабилизацию вся линейка, вернее, матричную стабилизацию имеет вся линейка Sony A7, Sony Alpha A7, и имеет из крупнутых беззеркалок от Sony, имеет матричную стабилизацию A6500, Alpha A6500. Очень дорогая, очень крутая беззеркалка, она снимает 4К разрешение видео. Короче, я себе такую хотел бы купить, но средства денежные не позволяют это сделать. Вот сейчас я вам продемонстрирую это. Продемонстрирую вот эти вот объективы. Вот. В медленном режиме, да? Вот такие вот тамрончики у меня замечательные. Такие вот замечательные тамрончики. Много я вам наговорил, конечно. Не знаю, нужна вам эта информация или не нужна. Но еще раз подведу итог. Значит, что мы имеем в итоге по этим двум объективам? Значит, байонет тут пластиковый у этого объектива, тут металлический. Здесь стабилизации нету ни в тушке, ни в объективе. Здесь нету в объективе стабилизации, есть стабилизация матричная в тушке. То есть вот этот вот объектив на Sony, он позволяет худо-бедно как-то снимать с рук. Это я вам подвожу итог. Вот этим вот объективом качественные фотографии лучше делать только взяв с собой штатив на природу или там в город, если вы снимаете архитектуру. То есть лучше прихватить с собой штатив. Вот здесь можно обойтись без штатива. Ну а так вот вообще по своей оптической схеме и вот этот объектив, и вот этот, они полностью идентичны. Единственное еще вам отличие хочу сказать, которое я не упоминал еще. Я что-то выскочил из головы, забыл, я вам не стал говорить об этом. Вот здесь вот есть встроенный мотор.
автофокусирующие, вот здесь вот, и переключатель есть, вот здесь вот, видите, переключатель есть, мануальная фокусировка, вот, видите, да, мануальная фокусировка и автоматическая фокусировка. Здесь же вот этого вот переключателя, вот видите, нету. Здесь переключатель только вот здесь вот мануальная и автоматическая фокусировка. И еще здесь один нюанс, что вот здесь вот вообще нету никакого мотора фокусировки. То есть, как в байонете Sony Amont, как всегда это заведено на старых объективах, ну и на новых тоже, на некоторых, вот, допустим, вот на этом конкретном объективе. Фокусировка осуществляется через отвертку. То есть там внутри стоит такая отвертка типа, она входит в зацепление, ну, с такой вот типа гайкой, или, ну не гайкой, а, знаете, отвертка шурупы отверткой вкручиваются. Вот там как бы стоит такой вращающийся шуруп, в который входит эта отвертка, и отвертка передает вращение из тушки, передает вращение внутрь объектива. И за счет отвертки фокусируется вот этот вот объектив. То есть вот здесь вот нету мотора автофокусировки. Здесь вот есть встроенный мотор автофокусировки. Это еще одно отличие. Подвожу уже вам во второй раз отличие. Здесь байонет пластиковый, здесь металлический. Здесь нету стабилизации, и здесь нету стабилизации. Стабилизация только вот здесь вот в тушке. Здесь нету от этого автофокусировочного мотора встроенного, а фокусировка осуществляется через отвертку из байонета. Здесь есть встроенный автофокусировочный мотор. Здесь есть переключатель автофокусировки и мануальной фокусировки. Здесь этого переключателя нет. То есть 5 отличий я вам назвал, если я не ошибаюсь, или 4 отличия. То есть байонет, стаб, потом наличие отсутствия мотора фокусировки и наличие отсутствия переключателя фокусировки. А так, в основном, это абсолютно идентичные объективы. Но вот 4 отличия я вам назвал. Вообще удобнее для видеосъемки, конечно, вот этот вот объектив использовать, потому что видеосъемку вы проводите, как правило, не со штатива, а, допустим, с монопода, который хуже подавляет вибрацию. Или вообще можно с рук его производить видеосъемку. Поэтому стабилизация хоть какая-никакая, хоть матричная, хоть плохонькая, но здесь все-таки имеется, вот в этой тушке. И поэтому этот объектив имеет преимущество для видеосъемки. И еще я вам один момент упустил. Вот здесь вот при видеосъемке нельзя поставить цифровое увеличение. А вот здесь вот 4-кратное увеличение цифровое можно поставить. То есть, вот вы снимаете какой-то объект удаленный, вот здесь вот 300 мм максимальная фокусная, здесь тоже 300 мм максимальная фокусная, но его можно умножить на 4 цифровым увеличением, и вы здесь получите на этом объективе эквивалент 1200, то есть 300 умножить на 4, 1200 мм вы можете получить картинку с цифровым увеличением 4-кратным. Здесь вот вы не сможете получить цифровое увеличение, потому что вот конкретно этот фотоаппарат Nikon D3200 не предполагает никакого цифрового увеличения, ни при видеосъемке, ни при фотосъемке. Нет у него тут вообще цифрового увеличения. Вот такие вот дела. Так что все-таки я прав оказался, что здесь не 4, а 5 отличия. Если вот еще учесть, что этот объектив может 1200 снимать миллиметров с цифровым 4-кратным увеличением, а этот только максимум 300 дает. То есть, опять же, лидер среди зеркалок для видеосъемки это всегда было за Sony. Тут и цвета получше, и оптическая стабилизация на всех объективах работает, и есть цифровое увеличение 4-кратное, что очень пригождается, допустим, для съемки Луны, для съемки еще чего вы можете снимать, птичек там всяких, белочек можете снимать в парках, в лесу можете снимать белочек. Вот, например, я на Мамаевом кургане, у нас там запустили белок в прошлом году, в 2017 или даже в 2016. И я, например, могу прийти вот с этим фотоаппаратом, подкормить белочек и поснимать их на этот фотоаппарат. То есть, допустим, насыпать им где-нибудь орешков и поснимать через этот фотоаппарат. Приближение здесь будет эквивалентно 1200 мм объективу. Ну, конечно, качество упадет от цифрового увеличения, но можно не максимальное, допустим, не 4-кратное увеличение, а, допустим, 2-кратное или 3-кратное использовать. На 2-3-кратном увеличении не так сильно качество падает, как на 4-кратном. То есть, вот белочек снимать, ворон всяких, птиц, галочек, синичек. Вот с этого объектива Sony, конечно, лучше, чем с Nikon. Потому что есть стаб, есть оптическое цифровое увеличение 4-кратное, еще раз вам повторяюсь, уже в 100-й раз. Вот, значит, вроде бы вы когда видите в магазине два одинаковых объектива, Tamron, да, один на Nikon, другой на Sony, вы думаете, ну, ё-моё, как они могут отличаться? Оптическая схема идентичная, и тут, линзы одинаковые, одного и того же диаметра. То есть тут 62 мм, ну, диаметр светофильтра, и тут 62 мм. И вы так про себя думаете, ё-моё, ну, наверное, будут одинаково снимать. Если я поставлю на Sony, на Nikon, будут одинаковые результаты. Но, как оказалось, нет. Вот на Sony будут результаты гораздо лучше. Хоть тут матрица на 20 мегапикселей, а тут на 24. Значит, лучше будет за счет чего? За счет того, что цифровое увеличение есть, стаб есть здесь. И, ну, и все. Вот за счет стабилизации и за счет оптического увеличения выигрывает вот этот вот объектив, поставленный на Sony. Вот этого такого же точно объектива, поставленного на Nikon. И даже вот для Canon точно такой же объектив продается. Вы можете посмотреть в связном, еще где там, допустим, на фотоскладе.ру. Можете посмотреть, продаются такие объективы. Если кому интересно, я вам ссылки назвал, значит, связной.ру и фотосклад.ру. Вот вы можете посмотреть такие объективы, вот этой конкретной модели, которая указана в названии видеоролика. И там есть они на 3 байонета, это точно. На байонет Canon, EF-S, по-моему, да? На Nikon F есть на байонет. И на Sony Amont есть. То есть три одинаковых объектива на 3 разных байонета. От Canon, от Nikon и от Sony.
И вот если кто-то думает, что вот я куплю на любой фотоаппарат, будут одинаковые результаты на каждом фотоаппарате, он ошибается. Самые плохие результаты будут на Canon, потому что там, как правило, 18 мегапикселей вот начального уровня зеркалки. Конечно, вот еще чем хороший этот объектив, он, по-моему, еще и на полный кадр подходит. Я не уверен, но, по-моему, он подходит на полный кадр. Стопудово он подходит. То есть его можно и на полнокадровые ставить объективы, фотоаппараты, и он будет снимать нормально на полнокадровых фотоаппаратах. Так вот, я, значит, вам говорил, на Canon будет самый плохой результат за счет того, что там на крупнутых зеркалках 18 мегапикселей стоит. Только матрица стоит на 18 мегапикселей. Только вот на последнем D200 зеркалка вышла у Nikon, там поставили матрицу 24 мегапикселя, наконец-то. Долго ждали фотолюбители, что поставят на свои любительские зеркалки Canon, поставят матрицу 24 мегапикселя. И вот на свою зеркалку Canon D200 он поставил такие 24-мегапиксельную матрицу. Но вот если не учитывая, что D200 вы возьмете Canon, то на Никоне будут результаты лучше за счет более высокого разрешения матриц. На Никоне будут результаты лучше, чем на Canon. А на Sony, хоть матрица и меньше, разрешение имеет 20 мегапикселей, да? Ну, вам никто не мешает ее поставить, допустим, на 65-ю Sony Alpha, A65, A68, там тоже 24 мегапикселя. И тоже там будет четырехкратное увеличение став на матрице. То есть, как проявляют себя эти вот одинаковые три объектива на разных камерах. Самое плохое проявляет себя на Canon, чуть получше проявляет он себя на Никоне, и идеально он себя проявляет, этот объектив Tamron 70-300 макро, проявляет идеально себя на зеркалках Sony, потому что есть здесь стабилизированная матрица и есть четырехкратное цифровое увеличение. Так, ну я вам уже долго затянул свой рассказ, много вам наговорил, наверное, тараторил, как безумолку очень долго. В последний раз я вам проведусь, вот так вот, проведу по вот этим вот объективам, вот так вот я. Вот, вы тут даже можете увидеть название, как они выглядят, да? Вот, тамрончики эти мои любимые. Вот, и на этом я свой обзор, наверное, все-таки завершаю. Обзор получился довольно-таки длинным. Я даже не рассчитывал его так затягивать, но получился слегка затянутым этот обзор. Я его, конечно, ужму там как смогу. То есть ускорю воспроизведение своего голоса и вообще ускорю его. Вот я, например, записал 30 минут, а вам сожму до 20, может даже до 18. Так, ну а теперь, чтобы окончательно с вами прощаться, машу вам ручкой. До свидания. Ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал вот здесь по центру. Подписывайтесь. А на этом я с вами прощаюсь. Всем счастливо, всем пока.